안녕하세요. 반갑습니다. Здравствуйте, очень рад встрече с вами. 네, 저는 몽골 사람 아니고 한국 사람입니다. Я не монголец, я кореец, южнокореец. 예, 어쩌면 그 러시아 우리 외인분들과 피가 같을 수도 있겠죠. Конечно, может быть, у нас немножко похожа кровь. 네, 그리고 오늘 진짜 많은 사람들 앞에서 설교하기는 참 처음인 것 같습니다. Мне кажется, я в первый раз проповедую перед таким большим количеством людей. 예, 이런 기회를 주신 우리 유승희 목사님 감사드리고요. Я благодарю за это все Господа. 예, 오늘 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 5장 1절부터 12절 말씀입니다. И сегодня мы посмотрим с вами Библию, Евангелие от Матфея, 5 глава, с 1 по 12 стих. 예, 12절까지밖에 되지 않기 때문에 다 같이 한 목소리로 천천히 읽어보도록 하겠습니다. Всего 12 стихов, поэтому все вместе в один голос прочитаем. Не торопись. 시작. Увидев Народ зашел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверши уста свои, учил их, говоря: блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Аминь. 아멘. 기도하겠습니다. помолимся. 할렐루야, 전능하신 하나님 정말로 감사합니다. Аллилуйя, всемогущий Бог Отец, благодарим Тебя. 오늘 귀한 이런 주일 예배를 허락하여 주셔서 러시아와 몽골과 연합해서 예배를 드리게 하시면 정말로 감사드립니다. Мы искренне благодарим Тебя за то, что Ты сегодня позволил нам монгольскому служению и русскому служению провести вместе богослужение. 오늘 이 시간 우리가 인종적으로 다르고 또 언어가 다르고 민족이 다르지만 나라가 다르지만 예배로 하나 되는 경험을 할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И хотя мы разные национальности, мы с разных стран, у нас разный язык, позволь нам сегодня провести единое служение. 이 시간 주님께서 함께하여 주셔서 우리 가운데 은혜를 베풀어 주시옵소서. Прибудь сейчас вместе с нами и благослови нас. 이 시간 우리 가운데 말씀을 사모하는 사랑하는 마음 주셔서 주의 말씀이 우리의 영혼 가운데 깊숙이 새겨지도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, чтобы мы действительно могли бы полюбить Твое Слово, чтобы это Слово, оно бы могло полностью пропитать нас сегодня. 주님을 찬양합니다. 이 모든 말씀 예수 그리스도로 기도드립니다. Мы славим Тебя и молимся именем Иисуса Христа. 아멘. 네, 제가 신학을 성결교에서 공부했습니다. Я закончил семинарию в школе, в церкви, Святой Церкви. 네, 그런 교단, 성결교단이라는 그 교단이 있어요. И есть такое учение. 예, 근데 성결교에서 중요하게 가르치는 그 기독교의 네 가지 복음, 네 복음 신학이라는 게 있습니다. И вот в той церкви, с которой я вышел, где я обучался, есть такое обучение, 4 элемента Евангелия. 근데 그 네 가지 복음이라는 게 뭐냐면 첫 번째는 거듭남이라는 거고요. И первый элемент Благой Вести – это рождение свыше. 두 번째는 성령 충만이라는 거고요. Второй элемент – это исполнение Духом Святым. 세 번째는 치유, 예, 그런 신학이고요. Третье учение – это исцеление. 마지막으로 재림, 예수님께서 다시 오신다는 그런 재림의 복음, 이 네 가지 복음입니다. И четвертое, последнее учение – это учение о втором пришествии Иисуса Христа. 우리 모두가 잘 아는 교회죠. 여의도 순복음교회의 조용기 목사님이 이 네 복음 신학, 네 가지 복음의 신학에 축복이라는 5번째 복음을 더해서 순복음이라는 5복음 신학을 완성했다고 합니다.
И всем нам известный пастор, всем известной церкви Йоидосум Багым, он дополнил это учение, эту теологию пятым элементом благовестия, это благословение. 근데 중요한 것은 뭐냐면 이 조영희 목사님 개척한 이 여의도 순복음교회가 여러분 다 아시는 것처럼 이 다섯 번째 복음이 축복이라는 이 복음을 통해서 출석교인 50만 명이 넘는 대형 교회로 성장하게 되었다는 것이죠. И важно то, что пастор Чуюнги через это учение, через пятый элемент благой вести, через благословение, так расширил свою церковь, что количество их прихожан более 500 тысяч человек. 제가 말하려고 하는 것이 무엇인가 하면요. 이렇게 많은 사람들이 복받기를 원한다고 하는 사실입니다. Что же я хочу сказать? Я хочу сказать то, что это факт, что очень многие люди желают благословений. 많은 사람들이 어떤 문제를 해결받으려고 하고 또 원하는 것을 내가 정말 좀 원해서 기도해서 응답 받아서 내가 좀 그것을 원하는 것을 좀 받으려고 그러기 위해서 교회에 다닌다고 합니다. И на самом деле многие люди, они приходят в церковь для того, чтобы или получить какое-то решение своей проблемы, или же получить ответ на какую-то свою молитву. 뭐 쉽게 말해서 복 받으려고 교회 다닌다는 것이죠. И другими словами, если сказать проще, люди приходят для того, чтобы получить счастье, благословение. 저 역시 복 받으려고 교회 다니고 있습니다. И я тоже так же хожу в церковь для того, чтобы получить благословение. 또 그 복을 받아봤습니다. И я получила это благословение. 그 받은 복에 대한 그 경험이 너무 크고 좋았기 때문에 이렇게 목회자가 되어서 교회에 남아있는 것이죠. И из-за того, что опыт вот этого получения благословения был настолько велик, я остался в церкви и я служу лидером в церкви. 근데 여기 중요한 것이 하나 있습니다. Но есть одно очень важное. 여러분이 지금 복에 대한 이야기를 들었는데 여러분이 생각하는 그 복과 제가 받았던 그 복이 다를 수 있다는 것이죠. Важно то, что то понятие, о котором вы думаете о благословении, и то благословение, которое я получила от Бога, они могут сильно отличаться друг от друга. 오늘 시간 우리가 읽은 말씀은 우리가 아주 잘 알고 있는 말씀입니다. И сегодня отрывок, который мы прочитали из Библии, это очень хорошо известный всем отрывок. 하나님께서 우리에게 주신 8개의 복에 대한 말씀이죠. Это слово о 8 блаженствах, которые дает Бог. 많은 사람들이 이 8개의 복을 우리가 생각하는 세상의 어떤 실제적인 복으로 이해하는 경우가 참 많이 있는 것 같습니다. И многие люди, они понимают вот эти блаженства, 8 блаженств, как за реальные мирские блаженства. 분명히 말하지만 오늘 말씀 나오는 8개의 복은 우리 사람들이 보통 원하는 그런 복이 있죠. 뭐 부유함, 뭐 세상적인 여러 가지 건강, 그런 복과는 전혀 다른 종류의 복이라는 사실을 기억하시길 바랍니다. Но я вам говорю, я утверждаю вам, чтобы вы помнили, что те благословения, о которых говорится здесь, 8 блаженств, они сильно отличаются от таких мирских благословений, как, например, богатство или здоровье или что-то другое. 이 시간 하나님께서 하나님의 자녀된 우리에게 허락하신 8개의 복을 살펴보면서 우리가 받은 복을 깨닫고 또 우리가 받을 복을 또한 기대하게 되는 은혜의 시간이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы сейчас это время было временем благодати, когда мы могли бы рассмотреть, что же означают 8 блаженств, которые дает Бог, чтобы мы могли понять, что же за счастье, которое дал мне Бог, и чтобы мы с большой надеждой могли ожидать благословений Божьих. 예, 첫 번째 복입니다. 3절 말씀 다시 한번 읽어볼게요. И первое блаженство. Почитаем 3 стих все вместе опять. Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. 아멘. 예, 이 말씀을 경제적으로 가난한 사람이다라고 해석하는 사람들이 있는데요. Есть люди, которые истолковывают этот стих, говорят, что здесь речь идет о экономически бедных людях. 일단 경제적으로 가난하다는 기준은 분명하지 않죠. Но это не совсем точно. 어떤 게 가난한 거고 어떤 게 부유한 건지 이 기준을 정하기가 분명하지 않다는 것이죠. Тяжело установить уровень какой-то, да, предел, кто богат, кто не беден. 또 교회 안에는 경제적으로 부유한 사람이 얼마나 많이 있습니까? 그죠? И в церкви очень много богатых людей, так ведь? 그렇기 때문에 이런 해석은 좋은 해석이 될 수 없습니다. И поэтому это истолкование не может быть правильным истолкованием, точно. 그러니까 성경을 보면 그런 성이 나오죠. 니고데모라고 예수님께 찾아와서 거듭남에 대해서 물어봤던 부자 청년이 있었습니다. И мы встречаем в Библии Никодима, который пришел к Иисусу и спрашивал его о рождении свыше. 그런데 이 니고데모는 부자여서 구원을 받지 못했던 것이 아니죠. И Никодим, он не получил рождение свыше не потому, что он был богатым. 니고데모는 부자여서 구원을 받지 못했던 게 아니라 부자였기 때문에 마음이 가난하지 못해서 천국을 경험하지 못했던 것이었습니다.
Никодим не родился свыше не из-за того, что он был богат, а из-за того, что он был богат, его душа не была нищей, из-за этого она не смогла достичь Царствия Небесного. 하지만 우리가 성경을 계속해서 보다 보면 요한복음 7장에서 이 니고데모가 예수님과의 만남 이후에 마음이 가난해지고 이 니고데모는 결국 예수님의 또 다른 제자가 되는 것을 볼 수가 있는 것이죠. И мы можем посмотреть, что дальше в Евангелии от Иоанна в 7 главе Никодим, он встретив все-таки Иисуса Христа, его душа стала нищей, и он смог достичь Царства Небесного и стать учеником Иисуса Христа. 예, 그렇습니다. 하늘나라의 그 8가지 복은 이 가난한 마음을 가지는 것부터 시작한다는 사실을 반드시 기억하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы помнили, что 8 блаженств, которые дает Бог, они начинаются с нищеты духа. 부유한 사람이든 간에 가난한 사람이든 간에 나의 마음에, 나의 영혼에, 나의 인생에 부족한 것이 있다는 것을 알 때 그것이 바로 가난한 것이죠. И я желаю, чтобы мы помнили, что в нашей жизни богатые мы или бедные, мы должны помнить, что наша душа, наш дух и наше тело, они недостаточны, то есть они нищие. 나의 가난함을 뭐 술이나 어떤 성적인 거나 어떤 돈, 일 이런 것을 채우는 것이 아니라 오직 하나님으로 채우고자 할 때 하나님께서는 천국이라는 귀한 복을 허락하실 줄 믿습니다. И когда вот эту нищету мы восполняем с вами не деньгами, спиртным там, или какими-то сексуальными развлечениями, когда мы восполняем эту недостаточность Богом, тогда Бог раскрывает для нас свои врата и благословения небесных. 예, 두 번째 그 4절 말씀, 두 번째 복입니다. 4절 말씀 읽어볼게요. И второе блаженство, посмотрим 4 стих все вместе. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. 아멘. 예수님 그 당시에 율법이 머리에 율법으로만 가득 차 있었던 유대인들은 이런 뭐 가난함, 뭐 슬퍼하는 거, 뭐 병든 거 이런 고난은 모두 이 사람의 그 사람의 죄의 결과라고만 생각했다고 합니다. И в Библии мы можем увидеть, что иудеи, которые были, они смотрели только на закон, и их голова была переполнена только законами. Они говорили, что все вот эти болезни, несчастья, трудности, это все результат твоего греха. 그래서 가난해서 힘든 사람, 또 병들어서 아픈 사람, 슬퍼하는 사람 있으면 저 사람 죄 때문에 그래. 괜찮아. 무시하고 넌 죄 때문에 그런 거 저주하고 그랬다는 것이죠. И если они встречали человека, который из-за болезни своей страдал, или ему было тяжело, и он был в бедствии, они говорили, ничего страшного, он отвечает за свои грехи, и они пренебрегали такими людьми. 하지만 예수님께서 뭐라고 말씀하셨습니까? Но что говорит Иисус? 이런 아픔과 슬픔 가운데 있는 사람들에게 하나님께서는 저주와 무시가 아니라 천국과 하나님의 위로라는 복을 주신다는 사실을 여러분 기억하시길 바랍니다. Иисус говорит то, что когда человек болеет или когда у него трудности, он его не пренебрегает, а наоборот утешает этого человека. 예수님은 그 가난하고 아파하고 어려운 사람들에게 직접 찾아가셔서 복 주시고 회복시켜 주셨다는 것이죠. Иисус приходил к больным людям, нуждающимся людям, тем, которым было тяжело, и что Он делал? Он их утешал, исцелял, Он их благословлял. 세 번째 복 5절 말씀 읽어보겠습니다. И посмотрим 5 стих, 3 блаженство. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. 예, 시편 37편 11절을 보면요. 온유한 자들은 땅을 차지한다 이런 말씀 나옵니다. И если посмотреть Псалтырь, 36 глава, 11 стих, написано, что кроткие наследуют землю. 근데 이 말씀을 번역한 성경들을 보니까 이 온유하다는 뜻이 결국 겸손하다는 뜻인 걸 알 수 있는데요. И если посмотреть другой перевод, то можно понять, что кроткий – это есть скромный человек. 그럼 겸손한 사람들은 모두 땅의 복을 받게 되는 것인가? И тогда все ли скромные люди, они наследуют Царствие Божие? 민수기 12장 말씀에 보면 모세에 대한 말씀이 나오는데 모세는 그 누구보다도 이 온 세상의 그 누구보다도 가장 온유한 사람이었다라는 말씀이 나옵니다. Если мы прочитаем числа 12 главу 3 стих, написано: «Моисей же был человек кратчайший из всех на земле». 그런데 이 모세, 가장 온유하다는 이 모세가 그 죽기 전에 가나안 땅을 받지 못하고, 그 가나안 땅이 복인데 하나님의 복이었는데 그 땅을 받지 못하고 죽어야만 했죠. Но если посмотреть, этот самый скромнейший человек на земле, перед смертью написано в Библии, что он не смог войти в обетованную землю, он не смог получить благословение обетованной земли. 아니 그 말씀이 틀린 건가? Тогда получается, что слово, оно неверно? 최고로 온유한 모세가 땅의 복을 받아야 되는데 전혀 받지 못하고 죽었단 말이에요. Самый скромный,
самый кратчайший из всех на земле Моисей, он не смог получить Царствие Божьего, земли, да, Божьего наследовать, и умер. 아니죠. 말씀을 자세히 보면 분명히 모세가 바랐던 땅이 있었습니다. Нет, конечно же, Слово не может ошибаться. Если мы посмотрим внимательно Библию, то мы увидим, что Моисей наследовал все-таки землю. 모세가 바랐던 땅이 무엇이었냐면 그것은 바로 하나님께서 계셨던 거룩한 땅이었다는 것입니다. Какую же землю наследовал Моисей? Он наследовал ту святую землю, на которой пребывал Господь. 여러분 기억하시는 그 모세가 하나님의 부심을 받았을 때 하나님을 만났던 그 불타는 떨기나무가 있던 광야가 바로 그런 땅이었죠. Когда Господь призвал Моисея, Он явился ему в пустыне в виде горящего куста. И вот эта земля, на которой горел этот куст, на которой пребывал Бог, это и есть земля, которую наследовал Моисей. 또 에집트에 하나님의 10개의 재앙이 내려졌을 때 모세가 서 있는 땅은 재앙에 전혀 미치지 않고 모세가 있지 않았던 이집트 땅은 재앙이 임했던 것입니다. Когда Господь послал 10 казней на землю египетскую, то место, та земля, на которой пребывал Моисей, она избежала все эти 10 казней. 왜요? 모세가 서 있는 땅이 바로 하나님께서 함께 계셨던 거룩한 땅이었기 때문이죠. Почему? Потому что земля, на которой стоял Моисей, это земля, на которой пребывал с ним Господь Бог. 이렇게 말씀처럼 온유한 자, 겸손한 자는 하나님께서 함께 계시는 그 거룩한 땅의 복을 받게 된다는 사실 여러분 기억하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы помнили, что такие люди скромные, как Моисей, они наследуют землю, на которой пребывает Господь Бог. 자, 네 번째 복 보겠습니다. 6절입니다. 네 번째 복. Посмотрим 4 блаженство, 6 стих. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. 예, 의에 줄이고 의에 목마를 만큼 의를 간절하게 원하고 구하는 사람들에게 그 의가 가득 차게 실현되는 복이 있다는 것이죠. И говорится о том, что люди, которые жаждут правды, которые алчат правды, они действительно получают это благословение, эта правда, а праведность, она наполняет их до избытка. 성경은 하나님의 특징 중에 하나로 불의를 미워하시고 불의의 반대편에 계시는 분이라고 자주 말씀합니다. И в Библии написано, что Господь, Он ненавидит нечестивых, неправедность, и Он противоположность неправедности. 하나님은 의 자체이신 분이라는 사실을 반드시 기억해야만 할 것입니다. И я желаю, чтобы вы обязательно помнили, что Господь, Он и есть сама праведность. 하나님께서는 의를 간절히 원하는 사람들에게 만나시고 그 의에 대한 복을 허락해 주실 것입니다. И Господь является к тем людям, которые желают узнать правду, и Он благословляет их этой правдой. 다섯 번째 복 7절 말씀인데요. И посмотрим 5 блаженство в 7 стихе. 읽어보겠습니다. Читаем. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. 아멘. 예, 불쌍히 여기는 사람은 똑같이 불쌍히 여김을 받는 복이 있다는 것입니다. И говорится о том, что человек, который может пожалеть другого человека в его беде, он получает такое же благословение, кто-то пожалеет его в свою очередь. 맞아, 내가 얻어서 은혜를 베풀었는데 다른 사람에게 제3자에게 똑같이 내가 은혜를 받게 된다는 거예요. 그런 복을 받는다는 거예요. То есть, что это значит? Если я кого-то благословил в его нужде, то какой-то другой человек, он благословит меня в моей нужде. 여러분 페이스북 많이 하시죠? Вы много пользуетесь Фейсбуком, да? 네, 내가 페이스북 들어가서 봐도 러시아 사람들 많이 있던데 Я заглянул в Фейсбук, и я увидел, что там очень много русскоязычных 우리 людей. 페이스북 보다 보면 항상 나오는 그 이야기들 중에 하나가 뭐냐면 은혜를 필요로 하는 사람들이 참 많이 있다는 거예요. И когда читаешь Facebook, там очень часто выходят такие слова, что есть люди, что многие люди нуждаются в благодати. 그런데 많은 사람들은 은혜를 베풀기보다는 무시하고 또 조롱하는 경우가 참 많이 있다는 것 사실이죠. Но также есть такая истина, что многие люди пренебрегают этим благословением, этой благодатью. 그러면서도 모든 사람들이 또 은혜를 받길 원합니다. Но в то же время многие люди хотят получить эту благодать. 정말 악하고 또 불의한 현실입니다. Это такая вот жестокая действительность. 하나님께서 죄 때문에 죽을 수밖에 없었던 우리를 불쌍히 여기시고 예수님의 십자가를 통해서 구원의 은혜를 베풀어 주셨던 것처럼 우리는 우리의 은혜와 사랑을 필요로 하는 사람들에게 은혜를 베풀어야만 할 것입니다. И точно так же, как Бог помиловал нас, грешных, которые должны были умереть, Он послал из милости Своей Иисуса Христа на крест, точно так же мы должны являть милость людям, которые нуждаются в этой милости. 그래서 중요한 것이 뭐냐면 내가 은혜를 베풀었을 때 어떤 다른 사람이 나에게 은혜를 베풀어 주는 복이 아니라 내가 그 사람에게 은혜를 베풀어 주는 것 자체가 복이라는 사실이죠. И благословение не то, что кто-то меня благословляет. Благословение — это когда я кого-то благословляю.
네, 여섯 번째 8절 말씀 보겠습니다. И шестое блаженство. Прочитаем 8 стих. Блаженны чистым сердцем, ибо они Бога узрят. 아멘. 마음이 깨끗한 자는 하나님을 보는 복을 받게 된다. 당연한 말이죠. И это само собой разумеющее слово, что человек, который чистый сердцем, он Бога узрит. 우리 마음에 더러운 죄와 욕심이 있고 불의가 있으면 하나님께서 만나주지 않으실 것입니다. 그렇죠? Если наше сердце грязное, оно полно грехов, конечно, Бог не встретится с нами. 죄 많은 우리가 회개할 때만이 하나님을 만날 수 있다는 사실을 반드시 기억하시길 바랍니다. Но когда мы каемся с вами в наших грехах, тогда Бог приходит к нам. 그리고 일곱 번째 9절 말씀 읽도록 하겠습니다. 9 стих посмотрим, 7 блаженство. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. 아멘. Аминь. 갈등과 어떤 싸움을 화해시켜서 평화롭게 만드는 자는 하나님의 아들이라고 불리는 복을 받게 된다는 것이죠. И говорится, что тот, который будет примирять какие-то ссоры или разногласия и будет творить мир, он назовется Сыном Божьим. 우리 죄 때문에 평화가 깨졌던 하나님과 우리 인간 사이를 십자가에서 화평하게 만드신 분이 바로 하나님의 아들 예수님이셨습니다. И из-за греха наши отношения с Богом, наш мир с Богом, он был разрушен. Но Иисус Христос, Он пришел и восстановил этот мир между Богом и нами. 우리는 이미 예수님을 통해서 하나님의 자녀가 되었다는 사실을 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы помнили, что мы уже стали через Иисуса Христа детьми Божьими. 우리는 이미 자녀가 되는 복을 받았다는 것이 예수님을 통하여서 Мы через Иисуса Христа получили это благословение. 이제 우리가 하나님이 이미 자녀가 되었어요. 우리가 이미 하나님의 자녀된 자로서 예수를 모르고 복음을 모르고 구원받지 못한 사람들에게 우리가 받은 그 복음을 전해야 될 줄로 믿습니다. Я верю, что мы теперь должны идти к людям, которые не знают Иисуса Христа, которые не верят Его, которые живут в неведении. Мы должны нести им эту благую весть об Иисусе Христе. 그래서 아직 이 세상과 화해하지 못하는 사람들, 하나님과 화해하지 못하는 사람들에게 화해가 일어나도록 이끌어 주어야만 할 것입니다. И мы должны быть посредниками примирения людей с Богом. 예, 마지막 8번째 복입니다. И 8 благословение, последнее. 10절부터 12절 말씀 С 10 по 12 стих вместе прочитаем. Блаженны изгнанные за правду, ибо их не Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так знали пророков и высших прежде вас. 아멘. 하나님을 향한 가난한 마음에서 시작된 천국의 8가지 복. 마지막은 의를 향한 그 마음에서 마무리되고 있습니다. И 8 блаженств, которые дает нам Бог, заканчиваются о праведности, говорится здесь. 근데 말씀을 보면 분명히 의에 대한 말씀을 시작하는데 갑자기 예수님을 지칭하는 말로 그 말씀이 바뀌고 있습니다. И явно тут слово начинается со слова праведность, а заканчивается, вдруг меняется на это слово праведность на слово Иисус, на имя Иисуса. 이를 위해서 고난받은 자는 근데 갑자기 나 때문에 나로 말미암아 예수님을 말씀하는 거죠. 나로 말미암아 고난당하는 자는 이런 말씀으로 바뀌고 있는 것이죠. Написано «блаженны изгнанные за правду», а потом говорится «блаженны вы, когда будут вас поносить и всячески неправедно злословить за меня». 여러분 얼마 전에 레디컬이라는 책이 있었는데 아주 유명한 베스트셀러였습니다. Есть такая книга «Радикал», да, краеугольный, он как бестселлером был. 여러분 중에 보신 분 있을지 모르겠어요. Не знаю, может быть, кто-то из вас читал или не читал. 근데 그 레디컬이라는 책으로 유명한 그 데이비드 플랫이라는 목사님이 계신데요. Я написал эту книгу, написал пастор Дэвид Плэт. 오늘의 교회도 이제 그 부흥 집회 때 와서 설교를 해주셨었죠. И этот пастор, он приезжал в церковь Онури и проповедовал во время служения Возрождения. 근데 미국의 어바나라는 지역인데 매번 어바나 그 지역에서 집회를 크게 합니다. И в Америке есть район Абана, и там проводят большие фестивали. 얼마 전에 그 어바나 지역에서 또 큰 집회가 하나 있었습니다. И недавно в этом районе опять была крупная конференция. 근데 그 집회에서 이 목사님이 그런 말씀을 했다고 합니다. 사회 정의를 외치기 전에 먼저 예수님과 관계를 더욱더 가까이 가져라. И говорят, что на этой конференции пастор, этот Дэвид Плэт, он сказал такие слова: «Прежде чем кричать о социальной справедливости, приблизьтесь к Иисусу». 그렇지 않습니까? 한국에 여러분 오래 살아온 사람들은 알겠는데 뉴스를 틀면
뭐 다 불의를 물러가라, 막 사회 정의가 사회 무슨 단체가 나와가지고 무슨 다 잘못됐다, 불법이다 그래서 막 데모하고 그러지 않습니까? И на самом деле же ведь так, посмотрите новости корейские. Если вы включите телевизор, посмотрите новости, корейцы всегда против чего-то демонстрируют, кричат долой власть, или там уходи, увольняйся, еще что-то. Вот это неправильно, то неправильно. Только такие новости можно увидеть. 어떤 사람들은 하나님께서는 의의 하나님이시 아니냐 그러면서 의가 중요하다고 사회 정의를 앞장세우는 사람들이 이 교회 안에도 참 많이 있습니다. И многие требуют справедливости, и они превозносят эту справедливость даже в церквах. 그런데 성경을 보니까 성경에서는 하나님의 의가 결국 무엇이라고 말씀합니까? Но если посмотреть Библию, мы можем увидеть, что же на самом деле является праведностью. 이 땅에 오신 하나님 예수님이 바로 의라는 것이죠. И говорится, что Иисус Христос, который пришел на эту землю, Он и есть праведность. 그 사람들이 말하는 그 의가 아니라 의는 진짜 의는 예수님이라는 것입니다. Праведность, правда, это не то, о чем говорят люди. Праведность, истинная праведность, это Иисус Христос. 우리 사람들이 중요하다고 외치는 모든 그 정의 위에 오직 하나의 가장 위대한 의, 예수님의 십자가가 있다는 사실을 여러분 반드시 기억하시길 바랍니다. И сколько бы люди ни кричали какой-то социальной справедливости или еще о чем-то, мы должны помнить, что самое, что не есть истинная справедливость, она в Иисусе Христе, Его кресте. 그리고 우리가 그 의 대신 예수님을 위해서 고난을 당할 때 천국이 우리의 것이 된다는 사실을 반드시 기억하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы помнили, что когда Иисус Христос вознесся на крест, этим самым Он приблизил нас, Он дал нам Царствие Небесное. 여러분 그거 아세요? 팔복이 우리가 팔복을 다 봤는데 처음에 첫 번째 복 시작할 때 그 복 역시 뭐였어요? 바로 천국이었습니다. И из 8 блаженств, самое первое блаженство какое? Царствие Небесное. 결국 우리가 받을 복은 뭐예요? 바로 천국이라는 사실입니다. И в результате тогда какое мы получаем благословение от Бога? 지금 8가지 복을 Небесное. 지금 8가지 복을 우리가 쭉 봤는데 천국의 복, 하나님을 보는 복, 하나님의 자녀가 되는 복, 뭐 땅을 받는 복, 여러 가지 복을 이야기하고 있습니다. И если посмотреть еще раз 8 блаженств, там разные блаженства. Утешение, наследовать землю или стать сынами Божьими. 근데 한번 생각해 보자고요. 결국 이 팔복이 말하는 복이라는 것은 결국 하나님 그분 자체가 아닐까요? И если мы еще раз хорошенько подумаем, и вот эти над 8 блаженствами, разве вообще здесь говорится не о самом Боге? 예수님 믿으면 복 받습니다. 이 얘기 들을 때 우리는 어떤 복을 기대했습니까? И когда мы верим в Иисуса Христа, на какое благословение мы надеемся с вами? 이번 달 2010년 1월 초부터 좀 전에 지난주 16일까지 미국에 난리가 났었습니다. И в этом году, вот в январе, буквально вот полмесяца назад, первые половины месяца в Америке был большой ажиотаж. 제가 아무래도 외국인들을 상대하는 목회자다 보니까 페이스북에 들어가서 뭐 미국, 러시아, 몽골 여러 가지 뉴스를 많이 접합니다. Из-за того, что я служу в иностранном служении, я захожу в Facebook и вижу разные иностранные вот новости. 근데 미국에 파워볼이라고 하는 그 복권 추첨이 있었어요. И в Америке есть такая лотерея, называется Powerball. 근데 이 파워볼이라는 복권이 이번에 큰 화제가 되었던 이유는 뭐였냐면 그 당첨이 안 되면 그 당첨금이 계속 쌓이잖아요. 돈이 받을 때까지. И когда лотерею никто не выигрывает, джекпот, он постепенно растет, он увеличивается, сумма выигрыша растет. 그래서 16억까지 쌓인 거예요. 16억. И сейчас эта сумма достигла 1 миллиарда 600 миллионов. 이거 당첨되면 16억을 다 받는 거예요. И если ты выиграешь эту лотерею, получается, что ты забираешь всю эту сумму, 1 миллиард 600 миллионов. 거의 미국 사람 전 국민이 복권을 다 한 장씩 샀다고 해요. И говорят, что один американец, он скупил все лотереи. 그래서 유명한 존 파이퍼 목사님, 유명한 미국 목사님들이 막 기독교인들도 복권 산다고 당신들에게 믿음이 없다고 막 비판하는 그런 말도 많이 했었어요. Говорят, что пастора, христианские пастора, они очень много осуждали верующих, говорят, что даже верующие покупают эти лотереи. 그만큼 사람들이 복을 원한다는 것이죠. Но что это значит? Это значит, что люди настолько желают получить благословение счастья. 한국도 이 로또 복권 파는 데가 군데군데 많이 있죠. И в Корее тоже, если посмотреть, есть много мест, где продают лотерею. 안산역에도 하나 있습니다. И на станции Ансан тоже метро есть одно место. 자, 내가 사봤다. Кто покупал лотерею? Поднимите руку. 솔직한 거 좋습니다. Честный человек, признался.
아마 안 된 사람 많이 있는 것 같은데. Есть люди, по-моему, которые просто не подняли руки. 근데 여러분 복권을 사려고 줄 서 있는 사람들 얼굴을 본 적 있습니까, 여러분? Вы видели лица людей, которые стоят в очереди за лотереей? 저는 예전에 몇 년 전에 복권 사려고 이렇게 이렇게 우리나라도 이번 파워볼 미국 파워볼랑 비슷하게 좀 당첨금이 많이 쌓여가지고 복권이 막 크게 화제가 됐던 적이 있었는데 그때 이제 복권을 사려고 줄을 이렇게 쭉 늘어선 사람들의 얼굴을 본 적이 있었어요. И несколько лет тому назад в Корее тоже был такой случай, что джекпот он постоянно рос и достиг очень большой суммы, очень крупной суммы. И я видел как лица людей, которые стояли в очереди за этой лотереей. 근데 복권을 산다고 해서 반드시 내가 복권에 당첨되는 게 아니잖아요, 그죠? Если вы купили лотерею, это же не значит, что вы обязательно выиграете ее. 뭐 거의 안 되죠. Практически все остаются в проигрыше, так ведь? 근데 그 줄 서 있는 사람들, 복권 사려고 줄 서 있는 사람들 얼굴이 어땠냐면 내가 마치 이 복권 그 당첨돼서 돈을 다 받은 것 같은 그런 기대와 그런 기쁨의 즐거움의 그런 확신에 찬 얼굴을 하고 있었다는 것이죠. Но я посмотрел на лица этих людей, и на их лице было написано такое счастье, что вот они сейчас купят этот заветный билет, и именно они выиграют этот джекпот. 근데 그날이 일요일 주일날이었어요. И это было воскресенье января. 이제 보면서 교회를 갔는데 교회 딱 와서 보니까 교회에 이제 딱 앉은 사람들이 그 얼굴이 어떠냐면 전혀 기대감이 없는 얼굴들, 다 우울하고 피곤해. Но вот я пришел в церковь, 억지로 온 얼굴들. посмотрел на лица прихожан в церкви, и я не увидел счастливых лиц. 그런 얼굴을 하고 있더라는 거예요. Вот так было. Не было ни одного счастливого лица. 아니 복권을 사려고 줄 서 있는 사람들은 뭐 기대감에 차서 막 들뜬 그런 행복한 얼굴을 하고 있는데 그냥 주님 만나러 온 사람들은 하나님 만날 그 기대감에 부풀어 있는 게 아니라 다 그냥 피곤하네. И вот это действительность. Люди, которые стоят в очереди за лотереей, они такие счастливые, они в ожидании чего-то великого. Люди, которые пришли встретиться с Иисусом Христом в церковь, они сидят с такими угрюмыми лицами, уставшими, им ничего не нужно. 오늘 날씨가 제일 춥다고 합니다. Говорят, что сегодня самый холодный день. 물론 몽골 사람들 여러분들이나 이 정도 추위는 아무것도 아닌 곳에서 왔겠지만, 예. Конечно, может быть, для монгольских братьев и для русскоязычных это вообще не морозы. 제가 얼마 전에 여기 우즈베키스탄에서 밥을 먹는데 거기 러시아 뉴스가 나왔어요. Я вот недавно был в одной столовой, кушал и видел новости. 거기 나오는 화면이 뭐예요? 뜨거운 물을 하늘에 뿌리니까 눈이 되더라고요. Взяли холодную воду, вот так говорят, брызнули по воздуху, и она превратилась в снег. 여러분들이 그런 곳에 살고 왔다는 거 압니다. Я знаю, что вы приехали с такого места. 근데 우리 몽골 형제들 얘기 들어보니까 한국의 추위는 좀 다른 것 같다. 이상하게 많이 춥다. 이렇게 얘기하더라고요. Но приехав сюда в Корею, многие все равно говорят, что здесь как-то странно холодно все равно. 어쨌든 오기 참 힘드셨을 거예요. 아침에 나오시길, 그죠? Но я думаю, что как бы то ни было, сегодня утром всем было тяжело выходить из дома, так ведь? 여러분 오늘 교회에 올 때 여러분 어떠한 마음으로 오셨습니까? 어떤 마음과 어떤 그런 생각을 오셨습니까? С какой душой, с каким сердцем и с какими мыслями вы сегодня пришли в церковь? 우리가 지금 무엇 때문에 지금 이 시간 교회에 나와서 앉아 있는 것일까요? Из-за чего вы пришли сегодня в церковь и сидите здесь? 여러분 주님을 만나기 위해서 주님과 함께 하기 위해서 오늘 이 시간 교회에 나온 것입니다. 그죠? Церковь – это место, в которое мы приходим для того, чтобы встретиться с Иисусом Христом, так ведь? 그렇습니다. 우리가 함께 하시는 하나님 되시는 임마누엘 예수를 만나는 것이 바로 우리의 진짜 의, 진짜 소망, 진짜 천국, 진짜 복이라는 사실을 여러분 기억하시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы все помнили, что именно Иисус Христос, Он является для нас истинной праведностью, Он является для нас Царствием Небесным, нашей надеждой и всем остальными благами. 이 시간 우리와 함께 하시는 하나님, 임마누엘, 누구죠? 예수님 것입니다. И Бог, который сейчас вместе с нами, Иммануил, кто Он? Он Иисус Христос. 이 사실을 반드시 기억하시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы непременно помнили об этом. 시편 73편 28절 이런 말씀이 나오는데요. И в Псалтыре, в 72 главе, 28 стихе есть такие слова. 하나님께 가까이 함이 내게 복이라 내가 주 여호와를 나의 피난처로 삼아 주의 모든 행적을 전파하리이다. А мне благо приближаться к Богу, на Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела Твои во врата щели Сионовой. 하나님이 지금 우리가 복 받으러 교회 나오고 8가지 복을 이야기하는데
하나님과 가까이 하는 것이 복이라는 사실 여러분 기억하시기 바랍니다. И сейчас мы с вами говорим о 8 блаженствах, которые дает Бог. Но я желаю, чтобы вы помнили, что блаженство – это быть рядом с Богом. 여러분 오늘 뭐 많은 사람들이 나왔어요. 근데 하지만 뭐 전부 다 나온 게 아니잖아요. 어떤 사람들은 추워서 다른 이유로 오늘 나오지 않았을 거예요. Сегодня, конечно, многие люди пришли в церковь, но есть все равно те люди, которые не пришли. Им или холодно из-за холодной погоды, или еще по каким-то другим причинам. 근데 어쨌든 우리가 기억할 사실은 뭐냐면 우리가 이곳에 나왔다는 사실, 나왔다는 것, 하나님과 가까이 하기 위해서 나왔다는 것 말합니다. Но я желаю, чтобы вы помнили тот факт, то, что вы сегодня пришли сюда в церковь, вышли перед Иисусом Христом, это и есть благословение. 우리 모두가 우리와 함께 하시는 하나님 되신 예수님이라는 복을 간절히 원하길 원합니다. Я желаю, чтобы мы все с вами желали этого благословения, которое является Иисус Христос. 또한 그 예수님이라는 복을 전하길 원합니다. И я желаю, чтобы мы все с вами передавали это благословение, которое есть Иисус Христос. 또한 그 예수님이라는 그 복을 위해서 살아가길 원합니다. И я желаю, чтобы мы все с вами любили эту благую весть, которая есть Иисус Христос. 그렇게 해서 하나님의 그런 복을 받아 누리는 진짜 복된 저복 말고 이복 복된 그리스도인이 다 되기를 주님으로 축원합니다. Я желаю, чтобы все мы с вами стали теми христианами, которые бы наслаждались благословением, которое дает не мир, а Бог. 오늘 하나님과 가까이 하기 위해서 나오신 여러분 모두에게 하나님의 크신 복이 있을 줄을 믿습니다. И я верю, что все вы, которые вышли сегодня, чтобы быть рядом с Богом, Бог всех вас благословит. 예, 기도하겠습니다. Помолимся.